Все, что на Кисе, Не ядовиты говорят ягоды. Я не пробовал правда. понимаете? Растет три тысячи лет, ребят, три тысячи. Понимаете, что это такое? Это герб другит богатый итальянец. Тем то тем другят. Итальянский дворик. Времени, то, плохо. Без воды вы долго не могли продержаться, mm -hmm. Без воды, ну сколько? Ну недельку потерпите, ну две еще. Хотя на ну, Ухаурусе было что? Бросали ветки и Воду бросали, кое что? Убивает бактерии. Значит, эта вода еще дольше могла храниться. Так что 40 метров в лес, 17 метров, еще видите, столбик воды. За Руси строили так, ласточки, так называли хвост. 25 на 20 Но это была богатая карта. Я, ребята, сейчас, после 46-го года, это просто не восстанавливается. Тут когда-то многоярусные сады, да, одна из самых радостных, 360 лет владели всеми этими территориями.

хрень и Австралия с 1867 года не только Австрия, Австрия, и Австралия это австро-венгерское управление почти до конца Первой мировой войны. Потом что Румыния, католики, Чехословакия, который как можно... река по одну по другую сторону. Значит, собрать их там было просто довольно. Или предупредить, что где-то что-то случилось, на там то правильно. Хотя это было в свое время, когда специальная специальное оборонительное шоссе, где на скал, что даже углубление есть. Полметра где-то в скале, где-то наверху в углубление кричу. Для того, чтобы ветер не тушил костер. Предупреждали как костер, дым. Вот так. Это все располагалось на воздушным но за некоторое время все равно не можно на сотни километров было предупредить, что Телефон, вот, да? вот такие вот. Это было больше на койше. Это там скопление, поселение, там проще было найти. Значит, этот инструмент уже высокогорный проект. Животномост это более присущий фон. Если ты значит такой рог не носили где-то на равнине. Среднейнулась. Где горы? Где животные мы послали, Это такие вилчарские. Ви. Но вот этот инструмент называется тренбита. То, что мы езжали в школу, я вам говорю, трембита. Что обозначает флейта? Это не музыкальный инструмент. На нем ничего не сыграет. Это каждый инструмент определенный звук. То есть об этом знали каждый этот звук, но каждый что этот звук обозначает. Понимаете? Это такая европейская дерево, можно сказать. Желательно, что дерево заново молнии. Она раскалывает, во-первых, это дерево, еще не меняет состав. Это дерево чуть уже Вот так оно и делается. Так что 5-7 метров в разном длине и так далее. Значит, каждый бук ну, это только для горных районов, и назначений. Значит, каждый низкая группа, два слоя, Значит, ну вот это что-то, как вот у нас, по Велочень. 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 что что-то белое, что-то такое. Поэтому, да. Ну, да, значит, каждая низкая группа, я могу сказать, из Вот, если вы смешите с 2-й, то тоже. Пас гитару, с стороны, Папитан, против, вот и И что вам еще не знакомы? Ну, барабаны будут. Это вам знакомые уже, правильно? Скипки тоже знакомые, а вот гриба. Это вам не знакомо Тоже уже. Вот как мы ее играют, пожалуйста. Видите, Так что разные группы.

Thank you Как еще определить? По столу, ну, вы да, могут, да, да. Как еще определить, откуда вы взялись? Какой это район. район? Если вы приехали сиры, значит, вы Если вы с теплой стороны приедете, то вы оденетесь легко. Значит, вы посмотрели на например, примерно там, да? Кому она может принадлежать? Нужно на району Правильно? Только городу теплая. Каждый день посмотрели, да? Молодец, я идем ворота Вот, это Вот, да пожалуйста. Значит, есть одежда, Более материал Вот В разница. Ну, это Я говорю, и вот даже от одежды зависит. И дух этнический. Веселый народ, значит, там не одежда не А будет, то, более веселый. Веселые люди

Соответственно, восстание должны где это больше на купите как раз Польшу, Хотя такие же Польша, такие как это латинское слово, но для того, можно... какие -то дни, для этого, это для что это высококорное развитие Есть еще Бойкивщина. Да, Бойкивщина да, Бойки, да, это три парка. Вот где мы были в Орщине, и как мы на половину на, партнер, в полу, на Здесь тоже подъезжают как карпаты, то и Бойкивщина. С той стороны тоже можно сказать Бойкивщина. Что похоже, то, и то, и слово Бойкивщина тоже сложно сказать. Хотя возьмите английское. Полбой. Есть что-то? Потому что бойко указательное, что боебота. Вот если вы присмотрели, то мы очень часто га, шок, что-то не спросим, мы гакаем шоком где-то. Ну, мы потом что-то указательное вообще-то, потому что это дискову. Есть еще третье. А у них было лэ. Значит, дайла, але чудо. А лэм обозначает не ножка. Чуть. Тайла-блэк-блак-блак. Вот так и прозвали лайки. И выслушали историю операции висла. 1947 год, этническая группа была выселена, около миллиона людей почти, была выселена среди этнических, а это что? Русь, Дом, Сян, значит Сян, Польша, районы эти Польши и столица Галачины когда-то был город по названием Галыч. Он сейчас находится на Ивано-Франковщине, это был самый большой город в мире, между прочим. И Рим, и Константинополь были поменьше даже. Размеры, размеры городов. Галач был столицей Галачины, после нападения на была перенесена, перенесена в город так, мы, артизанты, в машине не Ведомство называется, ой, а чего у Как видите, на ком, на для чего мы не давали отряда,

Так, ну этих байщиков вы уже знаете, но не знаете, сколько этих вообще.

Мертвое да. Что называется мертвая голова? Значит, ты, какая что-то Называется по линии глаз.

Ну <просу> <Я не пах. просу> А вот тут бухает. Как на рыбу, тун, планеть.

Давай, бери миску. Mm -hmm. Там олень. У нас кисть есть. Кисть. Присядь немножко. Это что такое? Это такая сова. Боже. Напыщилась. Возьмите миску. Назлость Бурий Зараз. Так, а це що таке Глухар. це гуха. Англійська. О, за нас я зараз. Так что орени, косулицы. Так, наших все здесь нет, что-то. Лісовий, скулапова по вас змія. Тримка, змійка, дзьоб. Так, оце уж звичайний. Очіка, маленький змійка. Уж звичайний, ну, я його дуже часто бачу в лісі. Це ж вуж О, бачу. А це уж водяний, теж бачила. А полоски що таке? Смілиші? Полости. Полос лісовий, боже, який здоровий. О, медянка, я ее видел вчера. Она немножко ну, иначе была. Сама ты медянка. Паньянка. Таня, тут Паньянка. Паньянка.

Знаешь, рысь, так, лучше или... пару рулев осталось. Изучение ясла. Зазуля. Зуля. Дятел. Мартин. Тоже птах. Шпак. Чайка. вороны. Сороки. Скопа. вже там 12-го, да? Ми ну, приїхали сюди пів півдесяти. Наші 10 хвилин зйомки. Ну, що ми каче ви знімаєш замок з тих зі Замок ми вже знімали. Ну то Познімаю чого Словаки? Зараз. До О, звідси до Словакия 10 кілометрів. Звідси до Словакия 10 кілометрів. Так. Десь в цій стороні. Gracias. Yeah. Just stay